Добрые машинки. Знакомьтесь, это дорожный каток. Однажды Пундик гулял себе по дороге, как вдруг он увидел гигантскую вреднюку, которая прыгала по дороге и все крушила. Какой ужас! Бегите, друзья! Дорога совсем испорчена. Какая машинка поможет ее починить? Может быть, джип? Друзья так не думают. Фургончик с едой тоже не поможет. А вот дорожный каток очень даже. Придется чинить всю дорогу. Эти вреднюки совсем распоясались. А ну-ка, уходите отсюда. Задача дорожного катка — укладывать свежий асфальт, так, чтобы новая дорога была новой и прочной. Для этой задачи у катка есть огромный и тяжелый ролик. Ну вот. Смотрите, как он работает. Дорожное покрытие как новое. А Гуме захотелось смастерить сувенир в виде дорожного катка. Вместо колес пузырьки с водой. Кабина тоже в морском стиле. А может, добавим побольше снега? Гуме просто обожает Новый год. Вот так сувенир. А теперь давайте соберем дорожный каток из тех деталей, что у нас есть. Возьмем огромную кабину, маленькое колесо и большой ролик. Добавим крепление, проблесковый маячок и готово! Дорожный каток получился как настоящий. Ну а теперь Пундик попробует создать свой сладкий дорожный каток. Колеса у нас будут лимонные, а корпус как пчелки. Или лучше лимончик. Пускай будет лимончик с крылышками, как у пчелки. В нашей коллекции уже целых 3 двудорожных катка. Друзья запомнили, что если нужно починить дорогу, нужно вызывать дорожный каток. А это что за красивая машинка? Давайте разберемся. Интересненько. Вреднюки устроили настоящий погром. Вы только посмотрите на весь этот мусор. Друзьям это, конечно же, не понравилось. Сейчас они наведут здесь порядок. За собой нужно убирать, иначе мусор будет повсюду. Отлично. Кто же поможет нам избавиться от мусора? Может быть, танк? Нет, не думаю. Дорожный каток тоже не подходит. А вот мусоровоз с радостью справится с этой задачей. Вреднюльки хотят ему помешать, но ничего у них не получится. Уж если ребята решили навести порядок в городе, то они доведут свое дело до конца. Уходите с дороги, вреднюки! Прочь, прочь, прочь! А ну-ка! О, а вот и бак с мусором, который нужно забрать. Не волнуйся, Зефирка, сейчас здесь будет чисто и красиво. Вот так. Шоконямик сделает сейчас мусоровоз из шоколада. Возьмем вот такие колесики и огромный кузов. Тут и шоколад, и печенье, и вкусная карамель. Да я бы хотел работать на таком мусоровозе. А из чего же состоит настоящий мусоровоз? Из 2 пар колес, красивой желтой кабины, зеленого кузова. Куда и помещается мусор? Громкоговоритель нам не нужен. А вот проблесковый маячок, пожалуй, установим. А вот таким значком обозначает, что это мусоровоз. Отличная работа! Теперь мы знаем, чтобы навести порядок в городе, необходимо позвать мусоровоз. Вот так! Спасибо, что смотрите наши мультики. Подписывайтесь на наш канал. Вас ждет еще много интересного.